Здравствуйте, дорогие ребята! Мы продолжим рисовать картинки на весеннюю тему. Сегодня мы нарисуем птичек на цветущей ветке. Начнем с ветки. Намочим кисточку, возьмем коричневый цвет и нарисуем веточку. У основания она будет толстая, а к концу будет сужаться. Ее нарисуем еще одну. Здесь можно нарисовать маленькие тоненькие веточки. Можно добавить немного сверху веточек. Пожалуй, пока что хватит. Складываем кисточку. Теперь будем рисовать птичек. У меня одна птичка будет желтая, а вторая розовая. Вы можете выбрать любые цвета, которые вам нравятся. Начну с желтой птички. Она будет сидеть вот тут, на этой ветке. Раз, два. И закрасили. Сполоснули кисточку. Взяли другой цвет для второй птички. Вторая птичка у меня будет сидеть на этой ветке и смотреть в другую сторону. Вот такая птичка. Закрасили. Сполоснем кисточку. Пока птички сохнут, нарисуем цветочки на веточках. Мне кажется, будет хорошо смотреться розовые цветы, поэтому я возьму снова розовый. И буду рисовать вот такие вот цветочки. Где вам кажется, что будет красиво смотреться цветочек, там и рисуем. Не забываем про верхнюю веточку. Мне кажется, можно еще здесь добавить. И, пожалуй, хватит. Наши птички немножко подсохли. Можно рисовать ножки. Возьмем черный цвет и нарисуем такие ножки. Раз, два. И здесь. Раз, два. Сполоснем кисточку. Нарисуем нашей птичке клювик. Я одной птичке, которая розовая, нарисую желтый клювик, а желтой птичке нарисую розовый клюв. Раз, два. Готово. То же самое со второй птичкой. Раз, два. Готово. Теперь надо нарисовать глазки. Я нарисую коричневым цветом. Здесь точечку. И здесь точечку. И крылышки нарисуем. Допустим, желтой птице мы нарисуем розовым цветом крылышко. Вот так вот. Раз. И два. А розовой птичке мы нарисуем крылышко красным цветом. Раз и два. В принципе, наша картинка готова. Мне немножко потекла краска. Соберу ее. Наша картинка готова, но мы можем ее немножко
доукрасить. Например, мне кажется, что внизу пустовато, и я нарисую здесь еще одну веточку. Можно добавить всем цветочкам сердцевинки, например, красным цветом. Наша картинка готова.